Шоколад, ну, это сладость. Шоколад – это сладкая сладость, которую очень любят дети, взрослые. Она бывает с разными вкусами. Есть белый шоколад и есть черный, и есть черный шоколад. Или молочный. Он делается из молока. Ну, с молоком и сам шоколад. Шоколад – это что можно есть. И воно смачное. И воно сладкое. Бизнес. Это то, что мы едим. Ну, да, острое. Ну, оно сладкое. Это еда. Вкусная. Ну, это такая, ну, как бы конфета. Шоколад – это такая сладость, которую любят дети. Нет. Его бывают три вида. Молочный, коричневый, как я его называю, и черный. Его делают из молока и какао.